Я тут. Ладно, я здесь. Тут кто-то есть? Откуда этот звук? Помогите! Он Эй! исходит из коробки? О! Что это, черт возьми? Что это за херня? Привет! Я Верите, твой друг-помощник. Спрашивай что угодно. Я знаю все. Хорошо, хорошо, приятель. Я серьезно, поверь мне. Что ж... Ну и сколько будет 2 плюс 2? 4. Отлично. Какая столица Франции? Париж. Погоди, во сколько блоков взрывается крипер? От 3 до 4 блоков. Я думаю, что это довольно странный ответ. Я не буду этого терпеть. Ладно, давай попробуем то, что нельзя загуглить. В каком биоме я нахожусь? На равнинном биоме. Неплохо. Я думаю, что ты можешь быть полезен, поэтому я возьму тебя с собой. Верите? Верите, что это? Торговая марка? У него торговая марка? Ладно. Хорошо, что ж, как дела, ребят? Я думаю, сегодня мы поиграем в Майнкрафт с модами. Скорее всего, вы догадываетесь, что мне его прислал друг из Дискорда. Я буквально не знаю, о чем он. Хотя, я уже знаю, что он о Верите. Надеюсь, вы поняли. Я не совсем понимаю, чем этот мод отличается. Может, потому что здесь есть Верите, и все? Мы просто попробуем. Не знаю. Мы просто... О, голос летел. Надо добыть немного железа, построить дом и смотрительную площадку. Хай-я! Ладно, 20 угля. Этого должно хватить. Ого, здесь так темно. Кто выключил свет? Бро, этот факел освещает всего 2 блока. Что ж, весь первый день я провел в пещерах и ничего не нашел. Скучно. Что ж, давай поговорим с Верите. Верите, какой звук издает корова? Погоди, ты так умеешь? Какой звук издает крипер? Какой звук? Ладно, это скучно. Что я вообще делаю? Так, стоп. Верите? Где находятся алмазы? Ниже на уровень 58, 73 блока на северо-восток. Ох, Ладно, ты можешь быть полезен, но если это неправда, то я тебя удалю. Я говорю только правду. Я так, по секрету скажу, у меня факела заканчиваются, ну ладно. А! Так, во-первых, я не знаю, почему я так застонал. И давайте забудем об этом. И во-вторых, заинтриговал ты меня, Верите? Верите? Где здесь ближайшая деревня? Иди 346 блоков на восток, и ты ее найдешь. Погоди, ты полностью прав, Верите. Почему он не реагирует? Почему ему так все равно? Я его чуть до смерти не забил, а ему все равно. Он Сигма? Сигма? Почему я это вообще пою в 2026 году? Ну и пиздец. Как будто неплохой обмен. Может, мне начать выращивать картошку? Верите, этот обмен выгоден для Ни меня? в коем случае. Чего? Хотя выглядит довольно неплохо. Это невыгодно. Как скажешь. Здорово? О! Подожди, ты был прав. Я знал. Ладно, я закончил свой дом. Конечно, он выглядит отвратительно, но что есть, то есть. Верите, завтра будет дождь? Да. Че за пи... Верите, я не знаю, где я нахожусь.
Обернись. Я ненавижу тебя, бро. Нет, это не так. Верите, у меня нет мозгов, так что я не знаю, что мне приготовить. Вчера ты ел пиццу. Может, что-то полезное? Типа салата. Я вчера и вправду ел пиццу. Спрашивай о чем угодно. Я все знаю. Ладно, ладно. Забыли. Верите, есть ли еще одна деревня поблизости? Я хочу поторговаться. Да, на юге. Но опасайся тех, что на востоке. Почему? Жители исчезли. Они исчезли? Типа зареспавнились? Исчезли. Ладно, сколько у меня изумрудов? 23. Я думаю, мне этого должно хватить, чтобы купить что-нибудь хорошее. Но мне нужна еще одна деревня. Погоди, это одна, и рядом с ней есть еще одна деревня. Надеюсь, я найду здесь что-нибудь хорошее, например, книгу зачарования с хорошими чарами. Это было бы неплохо. Яблоки. Каспи жұмада 50%-ға дейін ауқымды жеңілдіктер. Қалаған тауарларыңыз төмен бағада. Каспи магазинге Ке. Где жители? Почему никого нет? Погоди, это та деревня, о которой рассказывал мне, верите? Тут никого. Погодите, я хочу спросить у Верите. Верите, что здесь произошло? Что-то ужасное. Как будто был рейд жителей? Нет. Но что? Кто-то был очень голоден. Мне это не нравится. Я пойду домой. Ладно, только хорошее настроение. Расскажи мне анекдот. Почему курица перешла дорогу? Потому что они переходят дорогу. Конечно! Походу, анекдоты — это не твоя сильная сторона. Ух! Я на вершине горы. Она, походу, плоская. Я вот смотрю и думаю, что я могу здесь построить смотровую площадку. Я здесь вижу почти все. Конечно, туман мешает, но это к лучшему. Отлично, я закончил смотровую площадку. И она выглядит довольно офигенно. Что было, то было. Ты живешь один? В реальной жизни или в игре? И там, и там. Думаю, что да, и это одиночный мир, но зачем тебе это? Просто интересуюсь. Какое твое любимое место? О, значит, теперь ты мне задаешь вопросы? Мне просто интересно. Может, гора, на которой я построил смотрительную вышку, там, где твое место спавна, оттуда все видно. Звучит неплохо. Подожди, что? Что с ним? Твое лицо изменилось. Нет, Ты раньше улыбался? я все еще улыбаюсь. Эй, верите? Мне вот
интересно, можешь ли ты создавать звуки, к примеру, не из Майнкрафта? Да. Это неплохо. Включи мне какую-нибудь песню. Это на самом деле неплохо. Что это? Что-то, что мне нравится. Ну, у тебя есть вкус? Мама. Доброе утро, верите? Есть что-нибудь на сегодня? Что-то произойдет через 3 дня. Чего? Что-то случится через 3 дня. Что случится? Что-то. Что-то плохое? Да. О, я могу это остановить? Мог бы. Так, мне нужно будет построить какую-нибудь защиту для моего дома. Так, хорошо. Теперь у меня есть дыра, и мне нужно добыть ведра с лавой в деревнях. Поехали. Этого должно быть достаточно. Теперь, если кто-то будет следовать за мной, то я просто буду открывать люки, и они будут падать. Я думаю, что мне нужна железная дверь на наблюдательной вышке. Так намного безопасней. Это что-то вроде аварийного пункта. Убрать это и... Бу! Для сочного мяса и румяного цвета Ролтон бульон. Секрет домашнего вкуса на первое и второе. Ты выглядишь по-другому. Я всегда так выглядел. Я не думаю, что это правда. Я всегда так выглядел. Ты постоянно повторяешься. Ты сломался? Верите? Верите? Какой звук издает дверь? Ты это сделал? Привет? Ладно, верите. Я не знаю, что происходит, но ты в порядке? Что это за фигня? Останови это! Блять, останови это, верите? О, боже, что это такое было? Ночь. Какого хрена? Но ночь так не звучит. Ты странный. Я не знаю, что происходит с Верите, но это абсолютно ненормально. Что ж, мне нужно будет построить защиту вокруг дома в виде стены и поговорить с ним об этом.